На сегодняшний день люди с ограниченными возможностями сталкиваются со множеством проблем. Необходимо прикладывать больше усилий, чтобы люди с ограниченными возможностями не чувствовали себя ущемленными, отмечали участники встречи. Первое – это создание доступной среды для людей с инвалидностью, ну и не только. Второе – это создание предпосылок для внедрения инклюзивного образования в наших школах, детских садах, университетах и так далее, потому что дети с инвалидностью, дети с особенностями не имеют такой возможности полноценно быть встроенными в социальную жизнь своих сверстников. Еще одно направление – это информационно-просветительская работа. Основная цель – это изменение и преодоление стереотипов в обществе, о том, что инвалидности и инвалидов нужно стесняться. Общественная коалиция за равные возможности функционирует у нас в стране всего несколько месяцев. Основная задача организации – улучшение условий жизни людей с ограниченными возможностями в Абхазии, создание нормативно-правовой базы, которая защищала бы людей с ограниченными возможностями. Юрист Саида Будба ответила, что Кабинет министров еще в 2014 году утвердил постановление о доступной среде для инвалидов, однако оно так и осталось на бумаге. То есть теоретически, что касается среды и доступности с архитектурной точки зрения, у нас есть это постановление Кабинета министров. Что касается, я посмотрела все законодательство относительно вообще упоминания особых условий для реализации прав инвалидов, к сожалению, в этом смысле больше нечем нам похвастаться, кроме вот этого постановления, то, которое было принято в результате того, что были какие-то объекты капитального строительства, которые строились в определенный период в последнее время, и которое предусматривало вот эту графу обязательную при составлении проектно-сметной документации. Сегодня маломобильные группы населения встречаются с разными физическими барьерами, которые не позволяют им посещать учреждения, пользоваться транспортом, по-настоящему быть интегрированными в общество. Говоря о доступной среде людей с ограниченными возможностями, необходимо учитывать универсальный подход, отмечают специалисты. Потому здания и другие объекты, открытые для населения, должны быть спроектированы и построены таким образом, чтобы для инвалидов они были доступны. Однако не все следуют правилам проектной документации на строительство зданий и предприятий. К сожалению, проекты, которые поступают к нам, не всегда предусматривают все разделы проектной документации. У нас есть свои требования, которые проектные организации часто не выполняют. Сейчас ограничен к нам доступ на экспертизу частных объектов, которые строят индивидуальные предпринимателей. Хотелось бы, чтобы в постановлении Кабинета министров о составе раздела проектной документации и далее о представлении на экспертизу проектов предусматривалось и частные объекты. Глава столичной администрации Адгур Харазия считает, что в данной ситуации законодательство играет второстепенную роль. Главное, мы сами должны изменить отношение к этой проблеме. Мы еще не дошли до того уровня, когда мы точно соблюдаем законы. Но мы должны изменить отношение к этой категории людей. Через телевидение, через газеты, через круглые столы. Без этого у нас ничего не получится. Любой человек, который что-то строит, но я строю дом собственный, управление архитектурой его там не принимает никакого решения, никакого участия в этом не принимает. У нас нет, вот правильно она сказала, градостроительного закона. Никто мне не обязывает, как в Европе делать. На встрече также говорилось о том, что дети с инвалидностью должны иметь доступ к обучению в обычных школах, чтобы они не чувствовали себя оторванными от общества. Также необходимо развернуть широкую просветительскую кампанию по преодолению стереотипов, существующих в обществе по отношению к людям с ограниченными возможностями, разработать градостроительный закон, который обеспечит беспрепятственный доступ инвалидов и других маломобильных групп населения к объектам инфраструктуры. Аля Катрабш, Михаил Братухин, Абхазское телевидение.